усіх, хто долучився до ефіру Першого міського, це проект тема дня і я його ведуча Ганна Штонда. Сьогодні героєм нашої програми став хвостатий Брадець. В центральному міському районі недобросовісні господарі тварини, які мешкають по вулиці Ньютона, тримали пса на балконі запертим протягом двох тижнів. Люди не годували тварину, а ті умови. В яких собака перебував близько двох тижнів, дійсно антисанітарні всі перехожі, небайдужі містяни, сусіди та навіть діти кормили собаку, після чого не витримали та сповістили про ситуацію правоохоронців. Яка доля чекає на молодого пса? Дізнавались наші кореспонденти. Тож, перш ніж представити гості нашої студії, пропоную переглянути сюжет. Цей молодий пес радіє кожному, хто підійде. А якщо ще з їжею, його вдячності й зовсім не буде меж. Адже господарі зачинили його на балконі, зовсім не годують і навіть не знають, як його кличуть. Небайдужі сусіди щодня приносять їжу тварині та пестять бідолаху. Навіть малеча, яка гуляє неподалік, годує смаколиками хвостатого бранця. Я постійно зупинювалася тут. У мене була з собою водичка і я постійно паю собаку. і погано, дуже сильно. Я хочу сказать, чтобы они любили, ухаживали, кормили и поили. Мешканці будинку та небайдужі перехожі не розуміли, чому господарі так ставляться до своєї ж тварини. Адже умови, в яких тримали собаку, м'яко кажучи, демонструють абсолютну байдужість до беззахисного пса. Получилось заглянути внутрі і, звісно, що побачила, те, що мабуть, ви вже зняли що там совсем непригодні умови для життя животного. Ну і єдина була ціль, це, во перше первого якось туди достати сану хазяїну не потрібно, то найти йому відповідного хозяїна, то ново ну, хороші руки його. Мешканці не в силах були дивитись, як господарі знущаються над собакою. Тому викликали поліцію. Спочатку власниця пса не хотіла спілкуватися з правоохоронцями, але згодом пояснила, має чотирьох дітей, тому не встигає доглядати за хвостатим. Але у цього пса з'явився янголохоронець. тебе його принести, а тут уже да. така хороша, нам руки ліже, а тобі треба собачити. Я хочу її забрати і ха в хороші ручки, щоб її кормили. кармілі. Не штукашу хазяйки позвонила. Ні, собачка пропала, ну убіжала. А я в хотіли маленьких взять. Ну дикие они не дали. далі. Сайтаусьом колеса такая. Завдяки сусідам, поліції та журналістам у молодого собаки з'явився новий господар та дім. А жінка, яка його забрала, сама світиться від щастя. Артем Нолан, Роман Кравченко, перший міський. Ми продовжуємо і зараз про долі тварин, з якими жорстоко поводяться люди, ми говоритимемо з гостею нашої студії. Проте, в нас є ще один особливий гість гостя студії Юлія Кушнарук, зоозахисниця. Добрий Пані вічно. Юлія, я вас вітаю. Знайомте мене з ким ви сьогодні прийшли до нас у гості. Это Нюша. Нюша. Мы нашли ее на мусорке. Она упала в ноги летом волонтерам от обезвоживания. Собака потеряла сознание. Она несколько недель находилась на улице. Как выяснилось потом у ветеринара, собака полностью слепая. Причем виноват в этом человек. Она была глухая. Нам приходилось восстанавливать, лечить уши, чтобы восстанавливать слух. Плюс у нее травма позвоночника. И Первые два месяца к ней нельзя было прикасаться, а любое прикосновение кожи коже вызывало адскую боль, собака дрожала, она постоянно чесалась, все это мы полечили, сейчас ее можно гладить, сейчас ее шерстка восстановлена. Поэтому вот, вот Что куда... Что удалось вылекувать? На данный момент нам удалось вылечить блошиный дерматит, который у нее был, и ушки. Ее ждет операция на глазке. Мы хотим, у нас есть офтальмолог, который может восстановить ей зрение, хотя бы частично, чтобы собачке было более комфортно жить. Чи познайомились вы с так званым господарам. Ее никто нигде тварини. не искал, но э, поскольку у нас целая организация по защите именно домашних собак, в моем случае это МОПСы, э, если бы владельцы нашлись, а все, что их ждало, это уголовное дело по жестокому обращению с животными, потому что все травмы, которые есть у этой собаки, все недостатки, это сделал человек. А я знаю, що про цю ситуацію ви не знали. Ви не ви не знаходились на місці, коли собаку вилучала людина, якою була її доля небайдужа. Як можете оцінити ось про такого хвостатого бранця? Ми побачили історію. На вашу думку, чим взагалі думали господарі, так звані тварини, зачинивши її на два тижні на балконі? Ну, скорее всего, ничем не думали. Это безответственные люди. Там, скорее всего, собака была принесена детьми, потому что их четверо. Это просто классика таких историй. Дети принесли, закрыли на балконе, не кормить, не поить. А зачем, если есть куча других дел? Зачем такой живот? Она вообще бралась с улицы, непонятно. Ну, в общем, вот таких нерадивых владельцев очень много, и животные постоянно в нашу группу, даже нашей породы, не нашей, они постоянно поступают. Часть животных мы забираем, часть животных мы выкупаем. Домашние животные за закрытыми дверями не видно, что с ними происходит. Потому люди не знают о той жестокости, которая там проводится, и о тех деяниях, которые делает человек. Тем не менее, мы увидели из истории, что в этой родине четыре дитини, так? Да. И на вашу думку, вот такое поводження с твариной, чи може Якось негативно вплинуту на психику детей. Конечно. При это воспитание детей. Дети воспитываются на доброте, на понимании природы в округе. Что даст им данная ситуация? Только то, что животное это игрушка. Можно поступить как хочешь, можно ударить, можно не кормить, можно не поить, можно оставить умирать, и тебе ничего за это не будет. Вот к чему приводит такое воспитание, то есть дети растут на таком примере. Чи правильно поступили местные, когда выкликали полицию? Да, конечно правильно, хотя в большинстве случаев, когда мы сталкиваемся с жестокой обращением, очень сложно достать животное через силовые органы, через полицию, потому что животное это собственность, оно не считается живым существом, с собственностью каждый владелец имеет право поступать как захочет. Давайте тепер більш детальніше про вас, про вашу організацію. Я трішечки побачила фото фотокартки, як ви ви, ви мені показували перед ефіром. Скільки у вас тварин та звідки ви їх берете? Ну, на данный момент их уже шестеро. Последняя была Нюша. Она закрыла сейчас мою семью, да, вот последним животным. Мы зараз вынуждены не потому что у нас есть телефонный звонок, и мы обязательно продолжим историю. Алло, вы в прямом эфире, мы вас слушаем. Что-то да. пошло не так, не дочекалися. Да. да, их у нас шестеро, трое это наши собаки, которых мы взяли со щенка, воспитали, а трое – это спасенные собаки, которые я не смогла остаться безразличной. Это вот первый был мопс Буся, она тоже была у вас на эфирах. После того, как я нашла Бусью, мы с ее спасли, привели в порядок. Сейчас это красавица. И вот после этого я столкнулась с группой, которая называется «Чудо-мопсы». Это группа по спасению именно мопсов. Группы по разным породам существуют, их немного, они очень проводят узко свою деятельность. И вот мы столкнулись с тем, что вот мопсы из-за популярности – это очень настрадательная порода, потому что не всегда, а в большинстве случаев люди вообще не проверяют, куда уезжают их щенки и что с ними будет дальше. То есть если я ну, заводчик, да, разведенец, мы разведенцами называем плохих заводчиков, вот продала щенка, мне дальше не интересно, что с ним будет и как, как вообще дальше, дальнейшая его жизнь пройдет. Что это за группа, какие еще есть группы и где можно побольше информации про их? Какие это соцмережки? Где... В основном это Facebook, наша группа в фейсбуке. У нас 5000 участников и все любители мопсов, не только те, кто спасает, но и кто просто любит породу, являются участниками нашей группы. В нашей группе проходит очень много веселых мероприятий, все мопсятники любят мопсов, любят фотографии с мопсами и на фоне вот этой любви у нас выросла группа по спасению мопсов. Ну вот, мы там занимаемся аукционами, мы там разными мероприятиями занимаемся, разными конкурсами, на фоне чего идут сборы денег, то есть сборы абсолютно благотворительные. И на этом фоне у нас есть финансы, чтобы спасать, выкупать и заниматься дальнейшим лечением и пристройством наших животных. Сколько наиактивнейших участников, которые безусловно занимаются выездами, а Врятувать тварину. Ну, наверное, около 50. 50 человек – это вот те, которых можно позвонить и днем, и ночью, и сказать, что у нас есть ситуация, и человек выйдет. Есть разные люди. Есть те, кто могут помочь машиной, есть те, кто могут помочь финансами, есть те, кто могут помочь передержкой, лечением. То есть, зная сложные собаки, мы обращаемся к тому или иному волонтеру, и потом вместе занимаемся спасением животного. До речи, це люди, волонтеры, они только выключно скрывают, или из інших месткраин 5000 человек это вся украина то есть у меня на кураторстве на данный момент находится около десятка животных которыми мы занимаемся лечением и это не кривой рог это одесса киев харьков то есть львов и не имеет значения куда поедет спасенное животное А як часто доводиться самим виїжджати за межі Кривого Рогу та рятувати тварин де інде, але не тут? Ну, у нас найбільша спасательна операція з мужем це 1200 км. Ми виїхали в Вінницю, там були викупи трьох мопсів, Ми викупили троїх. У нас подарунок був был ненужний, 9-летний. І після Вінниці ми поїхали ще в Смелу. Слава Богу, что мы туда доехали, потому что собака была в жутком состоянии. Она сразу поехала на операцию. Спасибо большое врачам, мы умудрились ее спасти. Было две остановки сердца, но собака сейчас живет в семье, радуется жизни, любимая, зацелованная. Мы очень внимательно отслеживаем, куда уезжают наши животные, дружим с нашими всеми мопсородителями, родителями которые взяли себе собачек. Да, и при любых вопросах и любых проблемах 911, мой телефон есть в группе, есть у всех, я отвечаю на звонки, мы координируем, что делать и как делать, если что-то происходит. Скільки часу до речі, проходить з моменту, коли ви або інші волонтери, так з вашої організації, рятують тварину, а і до моменту, поки не передадуть новому господарю. По-разному, все зависит от сложности случая. Первое время, это вот, например, вчерашний случай, когда мопс. Давайте так, и про, про вчерашний такой выпадок, цикавый. Да, мопс сидел на цепи, мимо проезжали ребята, они знают о нашей группе, они увидели просто мопса, сидящего под открытым небом на цепи, остановились и пошли позвонили в дверь, это был частный дом, ну и договорились о его, о том, чтобы его выкупить. Он не нужен был в этой семье, Все его просто в нашем отдали. месте. Нет, это под Павлоградом. Под Павлоградом его продали за тысячу гривен. Вот вчера было обследование. Тобто, вам вчера зателефоновали, рассказали про всю ситуацию. Вы взорвались поехали до другого места? Нет, слава Богу, в Павлограде были волонтеры, которые нам помогли, Конечно. Но, тем не меньше, люди Когда это касается нашей области, да, я срываюсь в любое время и еду забирать собаку, потому что обычно время идет на минуты. Тут ее хотят продавать и отдавать, тут не хотят уже продавать и отдавать, уже задумались оставить себе. Последний выкуп у меня в городе, это была малышка Сьюзи, она весила 3 килограмма, это кожа и кости, все в ранах, вся в жутких почесах и после родов от безпородного песика. То есть рожала она сама после родовой Травмы были жуткие, щенок с блошиным дерматитом, хотя его организм должен еще вырабатывать антитела от всех паразитов, но вся спинка была засыпана блохами, их фекалиями, и вот, да, ночью выкупила, ночью уже <с> за полчаса нашла семью, которая возьмет на передержку, потому что у меня шестеро, и я больше скажу, малыш уехал в Сумы, Рамзес его зовут, а малышка Сьюзи осталась в этой семье, она стала не Віроятний любімі цей просто заціловане, залюблене. І вот такі сім'ї ми любимо, ми їх іще, і іменно в такі сім'ї уїжджають наші дітки. Чесно, я зараз перебуваю в приємному шоці, тому що ну, мало людей будемо відвертими, які дійсно переймаються долями чужих тварин. Ще що запам'яталося такого? Найстрашніша можлива ситуація. Так, она страшнейшая, потому что она жестокая, тварь, это я касается, я бы Да, это касается Кривого Рога. В том году я была, меня пригласили, потому что ситуация не имеет развязки, она очень сложная. Однокомнатная квартира, человек инвалид, человек живет в Саксаганском районе. И, в общем, она в этой однокомнатной квартире держит больше 20 собак. Все это йорки, чихуашки, шпицы и привязанный став на батарее это все без выгула, это все постоянно кричит, потому что у собак уже случилась проблема с психикой. Часть животных в клетке, по которым постоянно бьют веником, чтобы они закрыли рты. Я когда зашла в эту атмосферу, это вот ад. Вот ад на земле. А господарка вас вильно впустила до собой в квартиру? А, э, туда приехал волонтер, который э, помогает инвалидам, людям-инвалидам. И взял меня с собой, потому что она не знает, чем помочь этим собакам. Забрать оттуда какую-то собак невозможно. Это ее собственность. Она не выпускает их на прогулки из квартиры. Она, я не знаю, чем она их кормит. Еще я знаю, что у нее есть закрытая... Овчарка в гараже, которую она тоже не выпускает. И мы не можем ничем помочь в этой ситуации, потому что человек добровольно не идет ни на какие контакты. Как только вызывается полиция или приглашаются волонтеры, сразу человек звонит в горе с полком и манипулируя своей инвалидностью, выбивает себе своих животных обратно и ее дальше оставляют в покое. Мало того, еще и пиарятся на этой девушке, потому что помощь инвалидам оказывается важнее. Чем помощь действительно тем, кто нуждается в данной ситуации. А что сама, девчонки, говорит? На что такая килькисть тварин? А, она мечтает о питомнике. Я хочу питомник. В своей Да, в своей квартире. однокомнатной квартире, где большое количество животных, где есть шиншиллы, еще и кролики. Вот они живут вдвоем с бабушкой и вот таким вот занимается. Причем бабушка абсолютно поддерживает ее во всем. А деньги на собак берутся очень просто. Ведь собаки породистые, они стоят денег. Девушка едет, просит милостыню, и после этого, получая нужную сумму, она выкупает себе все, что хочет у вот этих разведенцев, которым все равно, куда поедет их нищенок. На останок, якщо підбивати підсумки нашої розмови, що можете порадити людям, аби ситуації жорстокого поводження з тваринами було менше? Та які плани у вашої організації можливо ви якось будете ще розширюватися? Діліться. Планы у организации вообще очень глобальные. Мы хотим центр, где мы сможем полноценно помогать собакам, потому что очень сложно найти правильных волонтеров, то есть правильных людей, которые знают, как помочь больному животному в данный момент и как это правильно сделать, ведь неправильные шаги приводят к смерти. Да, такие ситуации тоже происходят, когда наши подопечные, это редкость, мы очень стараемся, но такое тоже случается, когда от невнимательности волонтеров, ветеринаров э, происходит горе и животное гибнет. Мы хотим расшириться, создать свой центр по спасению животных, ведь мои животные, которых я спасла, спасают жизни другим людям да, и инвалидам, деткам с отставаниями, обычным деткам. То есть эти собаки способны настолько, нам, они настолько хотят быть полезны этому миру, и с них мы берем пример. Мы тоже хотим максимально быть полезны этому миру. То есть в мире достаточно жестокости, проходить мимо нельзя, оставлять Ситуация просто так нельзя, надо обязательно что-то делать. Если вас зацепила какая-то ситуация, какое-то животное, сделайте что-то. Не, не оставайтесь. Я вдячна, що ви сьогодні завітали до нашої студії та ще й з такою прекрасною собачкою нюшею. Вдячна вам за те, що у вас таке серце добре. Я сподіваюся, таких людей буде більше. А тих, хто жорстоко поводиться з домашніми улюбленцями та з безхатніми тваринами, буде менше. Я нагадаю, що це був проект тема дня. Сьогодні ми говорили про долі тварин, з якими жорстоко поводяться люди. В студії спілкувалися з зоозахисницею Юлею Кушнерук. Працювала с вами Ганна Штонда и мы, как завжди, завершим народную думку и вже уже завтра. Поскольку во многих религиозных течениях сказано, что животные это наши вторые друзья, так сказать, и они вторые после нас в эволюционном развитии, животных надо беречь. Вообще считаю, что людей, которые жестоко обращаются с животными, нужно наказывать. Наказывать достаточно строго, вплоть до того, что садить в тюрьму. Я считаю, что людей, которые плохо ведут себя с животными, надо штрафовать либо тюремное заключение. Я думаю, само, по, по самому строгому закону, надо к ним применять такие же меры, как и к людям, которые тоже издеваются над, над людьми, убивают и так далее. То есть я за пожизненно.